привет, с вами Вика. Сегодня я снимаю видео Mail. И это письмо от канала Веркет, ее роспись. Эм, и оно отправлено мне. Кстати, вот мой адрес, если кому-то. Если кто-то хочет отправить мне письмо, Шенджай, Виктор, Чувашская Республика, город Чебоксары, улица Альгешевская, дом. дом 4, квартира 4 и мой индекс 4280 один два uh, оно с такой маркой вот тут все закрыто сердечко так нарисовано я еще не знаю что здесь лежит то есть uh, я просто прихожу с школы мы сегодня учились недолго то есть сегодня день учителя uh, и короче выходит моя соседка и говорит что ко мне пришла рада! так и давайте начнем uh, давайте его открою. корявенько так, подождите, секунду, сейчас все выну, и все, сейчас я все посмотрю, тут а, стик, такие стикеры, они, я не знаю, почему они мокрые, но они какие-то мокрые, <сёк> может там по почте, когда дождь шел, то есть тут есть такие стикеры э, квадратные, Квадратный, спасибо, кстати, я. у меня нет квадратных, у меня есть только футболочки и бабочки. Спасибо вам за квадратный. Спасибо тебе, так, наверное, Лежит такой такой, такая намотка скотча на палочку. А, друзья, вот такой синенький декоративный скотч, спасибо большое. Я очень рада, мне очень приятно, такой полупрозрачный такой. Я даже, люблю, я даже люблю такие полупрозрачные Такие вот бумажки э, Здесь написано да, Привет, спасибо за письмо и, с, и за твои подарки Жди письма Лера Ой, очень, Кстати, клевые фоточки очень. Потом такие наклейки С котейками, очень клевые Спасибо, спасибо, спасибо. Ой, еще такими медвежатами И с таким лосем Они очень мило. Я люблю зверюшек и еще вроде на это вроде бы скотч декоративный. Э, э, Лера, если это не декоративный скотч, то пожалуйста скажи, я не знаю просто. Вроде это скотч. Я не знаю, откуда он. И Лера, пожалуйста, скажи, если ты видел то скажи. Простите, живот. О, и такой стикер пальчики. Стикер, да, один стикер пальчик вверх спасибо огромное я я давно хочу купить уже но нигде не находила дальше э, такая распечатка она размылась Жаль. печалька ну она кстати теперь двухсторонняя вот э, потом э, секундочку такая распечатка спасибо я видела ее в интернете. Знаете, да? а, потом а, такие бумажки, такие бумажки, абрикосики вроде бы, груши, еще и тут еще такие стикеры, полосочки такие с зайками и девочками. Потом вот такие стикеры леопардовые, спасибо. Я бы нас просто фикс прайс, они как бы их завозят вроде, но они их быстро разбирают. У меня есть такие же тигровые и тигровые и зебровые. Кстати, я тебе отправляла и тигровые, и зебровые. Спаси... зебровые. В общем, спасибо огромное, Веркет, Лера, за письмо. И я, может быть, еще буду к тебе писать, но это я тебе не обещаю. Но спасибо огромное за письмо. Я очень люблю твой канал. Спасибо. Я всех очень люблю. Пока-пока. И особенно, Веркет, я тебя тоже очень люблю. Ты самый любимый канал. Я тебя люблю, на тебя подписываю, на всех люблю, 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 всех люблю. Просто сейчас эм, то, чем у меня тонче держится, я сейчас сделала. Просто нашла письмо, боже мой. И всем пока-пока. До новых встреч. Увидимся в следующих видео. Пока!